Недавно у нас закончился ремонт, длился он два месяца. В начале этого ремонта, когда нам сказали, что офис закрывается, мы решили немножко трансформировать этот проект, сделать его более веселым и интересным. Мы запустили такой проект, дали ему название Dh Workout. работали удаленно, используя наши технологии Microsoft, которые позволяют это делать. Успешно, качественно и продуктивно. Ремонт в Microsoft тест интернета на территории Украины, потому что мы в Microsoft уже достаточно давно используем наши облачные технологии, которые, собственно говоря, позволяют людям работать откуда угодно. Даже как бы сейчас того интернета, который есть у нас в стране, более чем достаточно. И, в принципе, да, есть возможность там посетить какие-то интересные места, в которые, возможно, там даже не задавался мыслью туда пойти, а теперь уже как бы, ищешь какое-то место, чтобы сменить обстановку. Мне очень нравится, что наша компания она очень э, такая подвижная, мы все время стремимся к к новому, к лучшему, к усовершенствованию. Мало в со своими братиками. Ну, мы комбинируем работу из дому и работу в офисе. Учишься работать удаленно и полностью мобильно. Это может быть так как и из дому, так и на улице, в парке, так и где-то в кафе. В отличие от всех, кто активно давал воркаут, я полностью отдавалась воркингу и ремонту в офисе. Теперь у нас концептуально новый, креативный и по-прежнему любимый офис Microsoft. К счастью, технологии сейчас позволяют делать очень многое. Главный совет ⁇ это изучить возможности технологий, пробовать новое, учиться и наслаждаться, что самое важное, тем, что ты делаешь.